Есов yes, ах so. Ну, ah, такое грузинское слово, трошки не, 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 не так звучащее. Сегодня я первый раз в жизни попробую с Божьей помощью, только не судите меня. Тема моей проповеди называется «Жизнь или смерть?». Иисус же встал перед правителем. Правитель запитал его, «Чи ты иудейский царь?» Иисус ответил, «Ты кажешь, коли это священники и старшие его звеновачили, он ничего не ответил». Тогда Пилат кажет ему, «Хиба не чуешь, сколько против тебя Свитча. але, он не его йому на жодне слово. Так що правитель дуже очень, На кожне свято на каж на кожне свято Правитель мав звичай очень, народу одного очень, вязень, газин, которого звали коли Когда они собрались, Пилат сказал им, кого хотите, чтобы я отпустил вам Иисуса Вараву, или Иисуса, который называется Христос. Когда они собрались, я еще раз хочу прочитать это на Это будет основное, о чем мы сегодня будем, говорить. Получают откровение. Когда они собрались, а Пилат сказал им, кого хотите, чтобы я не пустил вам? Иисуса воровучи Иисуса, который звется Христос. А же знал, что через задроши выдали его. Положи он сидел на судилище, послала до него его дружина сказать ей, не ничего до праведника, бо я богато натерпелася ниня с, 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 с ней через его. А первосвященники и старшие видобили людей, а вы просите за вораву, а Иисуса, чтобы убить. Правитель позвался и сказал им, кого с двух хочете, чтобы я отпустил вам? Они сказали вораву. Пилат им ответил, а что я могу сделать с Иисусом, который Святой Христос? Все закричали, нехай будет распятый. Он же сказал, а какие злочаи мы Та Они же тут закричали, нехай будет распятый. Я сегодня первый раз воспользовался Украинским библиям, украинским переводом я вам скажу, что более правдивый и более точный перевод я смотрел с, с греческого перевода. В то время народ израильский имел выбор. Или же вибра. Тут нема никакой ошибки. Было два Иисуса. Один Иисус воровал, он был злодей. Он людям приносил горе. Он был убийцей. Он приносил слезы. Это был человек проклятый. Другой Сын Божий. Он на то и пришел в этот, в этот мир для того, чтобы приносить благословение, приносить радость, приносить счастье. Где было разрушено, там восстанавливалось. И люди через Иисуса Христа видели, какой есть жизнь Бог. Бог любви. Одно из имя Бога есть любовь. У людей был выбор. Как тогда, свыше 2000 лет тому назад, в последующий день у человечества есть выбор. Какого же Иисуса выберет человек? Ничего не изменилось. Меняется только техника. Люди как были, так и остались. К сожалению, в то время человечество выбрало Иисуса ворову. Выбрало смерть и отвернулось от источника жизни. Иисус Христос сказал, для того я, я и пришел в этот мир, чтобы дать людям жизнь. И кто, говорит, в меня верует, если даже умрет, то что драгоценнее? воскресное. Давайте возьмем еще одно место из Святого писания. Это, это Карихана. Павел пишет, напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы и приняли, в котором утвердились, в котором исполнились, Асайдес, если преподанное удерживаете, так как я благовествовал вам, если только не веровали, ибо я первоначально преподавал вам, что и сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию, и что Он погребен был, и что воскрес в третий день, по Писанию. И что я явился Кипе, потом 12. Потом явился более нежели Пятистан, братья, в одно время, из которых большая часть до ныне вживив, а некоторые и мочили. Потом явился Якову, также всем апостолам, а после всех явился и мне, как некоему Исраку. Это пишет апостол Павел. И не стесняется сказать, он действительно был изрезан, действительно был злодеем, как и многие из нас. Никто из нас не родился в многие, может, родились кто-то верующий сын, но Библия говорит, что все люди согрешили и решили славы Божией. И всем людям ждала участь смерть. Но дар Божий во Христе Иисусе, дар жизни вечной, драгоценный. Я уже девятый год, как я несу пасторское служение. Я думал, что чудеса меняют людей. Но постепенно, постепенно я понял, что чудеса не меняют. Для того, чтобы спасти человека, Богу пришлось отдать своего Сына. Чтобы спасти человека, только спасает кровь Иисуса Христа. Больше ничего. Иисус Христос, когда уже будучи бил на земле, он творил много чудес. Много чудес. И говорят, что сама книга не может вместить, вместить земную жизнь Иисуса Христа. Но почему-то осталось 120 человек, Остальные непонятно, где они, где они находились в то время. Драгоценные братья и сестры, В одном из метро была надпись в платформе, что выхода нету. Эту историю я узнал недавно. И люди, которые находятся в депрессиях, в каких-то тяжелых ситуациях, когда они ожидали электричку, смотрели на этот надпись. Выхода нету. И многие туда бросались. И так заканчивалась их моя жизнь. Потом руководство метро, она догадалась, поменяли надпись и стрелка, выход есть», только в противоположную сторону. Когда-то в моей жизни я думал, что нет выхода. Но слава Богу, Бог показал выход через покаяние. Другого нету. я говорю, что вы сегодня, тот, тот кто, пришел в этот прекрасный храм, вы нашли выход. Вы являетесь благословенными детьми Божьими. Я говорю, что ваши имена записаны в книгу жизни вечной. Как над Иисусом Христом смерть не, име, не имела никакой власти, так и над вами смерть не будет иметь никакой власти. Земная жизнь, наша, рано или поздно, она завершится. Если бы мы верили в Иисуса Христа только в этой земной жизни, если бы Иисус Христос не воскрес, все напрасно. Но слава Богу за то, что Иисус Христос, Он был убежден за наши грехи. Иисус Христос воскрес на третий день. И сегодня он сидит, сидит во одесной Отца Небесного. И он хататарствует за каждого из нас. Ваша церковь является примером для распространения Евангелия. Я благодарю Бога за вашего наставника, отца Романа. Я благодарю за отца Лаврентия, за всех братьев, которые трудятся, которые действительно ищут единство любви. И то, что было сказано, что я сегодня вместе с вами праздную, то, что я пришел с сыновьями, это есть, это есть любовь. Любовь двигала Христа над Иисусом Христом. Любовь двигает. Без любви все напрасно. Отец Лавренте сказал, что одних считают католиков, других считают молдерующие. Это считают люди, которые по-настоящему еще Бога не знают. Настоящие верующий Это не обязательно ходить в какую-то церковь и говорить, что вот эта церковь самая лучшая. Вот это самая лучшая. Вот это самая Самый лучший есть Христос. Я вам скажу, что во всех церквях есть Бог, где ждут Святую Троицу, Отца, Сына и Святого Духа. Драгоценные, наше поколение выпало прекрасное время, прекрасная возможность, чтобы мы распространили Евангелие. Нет ни никакой угрозы, нет никакой... Раньше трудно люди сажали. Сегодня благоприятное время. Сегодня небесные окна, они открыты для Украины. Так давайте я вас призываю нести благую весть и говорить людям, что Иисус Христос, Он воскрес, Он есть живой, Он есть реальный, и есть у Иисуса Христа на каждого человека есть свой определенный план. И выход есть. Выход есть. Когда люди хотят разводиться, надо говорить, что есть выход. Когда человек хочет донести какое-то зло, говорит ему, есть выход. Дорогие я еще раз вас поздравляю с этим великим праздником. Если бы не было бы Пасхи, все было бы напрасно. Но слава Богу, что гроб, где лежал Иисус Христос, где был привален огромной массе камень, охраняли сами лучшие солдаты, но ничего не могло помешать тому, что Христос был. Он воскрес. Ничего абсолютно. Этот камень, что ангел отвалил, это для человечества. Иисус мог пройти через тело. Для, для, Него нет ничего преграды. Я вас призываю, давайте мы встанем на наши ноги. Я хочу вас благословить. Творец неба и земли, я молю Тебе, Господи, у каждого из нас есть какие-то нужды, Господи Боже. У каждого из нас есть родственники, еще не спасенные, Господи. Я молю Тебе, Господи, пусть сила воскресения воскресит все сферы нашей жизни, Господи Боже, во имя Иисуса Христа. И мы благодарим Тебе, Господи, за то, что, Господь, мы сегодня встречаем один из самых великих праздников христианства – Пасху, Господи. До сегодняшнего дня мы дошли, дожили благодаря Твоей любви, благодаря Твоей милости, благодаря Твоей защите и охране, Господи

Propowie paste Ramina, no samo, obi się mi spodobało, co jak mi mówił do Was dragocenny jest. Ja tak думаю, że to jest tak, próbowałem, Także dragocenny, je", moi się troszkę po, posłuchajte. Duży korrotko za stanie, że was posłuchać od треті noci. So, co to za nicz? Czwarta? Це Cze nicz mesji. Cenić w wieku Jezus Chrystos witał swoje życie za mnie i Na pewno wiewanie widzimy, że jest to wid wodyny jako i szosty, aż po debiut. To panas utępił. Ten miał ogarnula uczyłem, że i nicz. nic nie prosto nicz astronomiczne, tak? No, że niej, symbolizuje największe zło, bo największe zło to upić Boga. Największe robisz na to, kiedy tam. Największe zło, kiedy wbierasz Boga. Kiedy ja wbieram Boga. I ta nij, ona na tym krzykiem Jezusa, jakim krzykiem. Эли, Эли, Лема Махтан. Отче ми, Отче чому ты меня покинув? Бо наслідком греха не сме. Насытком греха то, что люди є далеко от Бога. И даже Иисус цей наслідок взял на себе. Тому, дорогие мои, воскресенье це відповідь Отця. Тому в новому завіті дуже редко написано, что Христос воскрес. Написано, что Бог Мертвих. Підняв його силою Духа Свого Святого підняв. Це є відповідь Отця на цей крик Сина. І може ти сьогодні маєш таку ніч, що ти кричиш, Ісус Христос кричав на хресті і ну, з надією, що віддав своє життя в руки Батька. І цей Воскресіння це є відповідь. Можно сказать, что этим воскресением отец принимает то, что сделал син. Каже, так, сину, я принимаю це. Я принимаю твое тело спасения. Я принимаю твой акт. Я принимаю твою жертву. Этим а, актом, этим э, воскресением отец не сказал, что, ну, сину, добро, ты сделал, там. не? Отец не, э, не залишив без уваги це. Знаєш, що це означає? Це означає, що в цьому акті теж Воскресіння Бог Отець з любов'ю приймає тебе. Тому що в Ісусі Христі, Воскрестому, розіп'ятому Воскресному, розіп воскресному він бачить Тебе також. Він бачить всіх тих, за кого Христос приніс цю жертву. І бачить тебе. И тому, отвечая на это, принимайте без в свое сердце. Христос воскрес! Христос Во воскрес! Слава Богу! Начинается третья часть литургии, Слово Боже приблизило нам таємницю страстей, смерті і Воскресіння Христа. За хвилину будемо спі... молитися будемо літанію до всіх святих, тобто тих наших братів та сестер, котрі вже перейшли зі смерті до життя і беруть участь у славі Воскреслого Христа, допомагаючи нам повне до небесної вітчизни своїм заступництвом. Просимо їх про допомогу, щоб обітниці хрещення, які за захворено відновимо, вчинили зміну нашого життя. Вітання буде стояче, по літанні священник посвятить воду хрещенню, посвячуючи також воду, принесену нами. В молитві, яка буде заспівана, ще раз появляться появляє, біблійні образи, які заповідали таємницю хрещення. Слухаємося в те слова, что выражают выбор зміст смысл нашей веры. После этого наші наши любимые христиане. Все стаем и запалим свечки.